Здравствуйте, мои дорогие, вот самое новое стихотворение, которое посвящается моей супруге. Так и называется. Жене. Пари, любовь моя, как птица, лети сквозь тучи, облака. Пари, знаю, что не снится, когда в руке твоя рука, когда в объятиях и ласках, покинув жажды телеса, с тобой окажемся, как в сказках, мир поднимая в небеса. С тобой с заката до рассвета, с тобой с рассвета до темна, наверное, ты ценишь это, а я довольствуюсь сполна. Тобой одной загораюсь, с тобой нет скуки на пути, домой с надеждой возвращаюсь и не хочу опять уйти. Твои глаза, как океаны, твоих волос лукавый след, нет от тебя на сердце раны, ведь мы с тобою много лет. Прошли немало расстояний, исколесили пол земли, а сколько скинули влияний во имя неземной любви. Так станем в старости купаться с тобой вдвоем под пение птиц. Не суждено с тобой расстаться, пишу об этом 100 страниц. Давай, родная, на рассвете пойдем в наш пышный светлый сад. Да позвоним попозже детям, поговорим, я буду